Так, добрый день. Специальное видео для Игоря с Петербурга. Вот мы приобрели у него такой красивый каминную дверцу. Вот все отлично открывается, закрывается. Все четко, ровно село. Вот такой вот у нас камин, мангал, как можно назвать уж. Вот все сочетается со стенами. Вот здесь печь под казан и так далее. Вот.